Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания на песке для вас. Мои дорогие зрители, гости, подписчики, всех вас хочу поблагодарить за ваши лайки, хорошие добрые комментарии, за вашу поддержку моего канала. Земной вам поклон. Давайте сегодня сделаем отсыпочку на такую тему. Что совсем скоро вы притянете в свою жизнь? Если тема интересна, присоединяйтесь. Загадайте, пожалуйста, на себя и давайте посмотрим. Я убираю Назар, прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, нужную и полезную информацию. Так, любовь. Вы совсем скоро притянете в свою жизнь настоящую, искреннюю, верную любовь. Видите, два человечка вместе. Вот он, мужчинка у нас такой красивый, высокий, и женщина рядом с ним. Кто бы меня ни смотрел, в каком бы возрасте вы сейчас ни находились, поверьте, вас впереди ждут прекрасные события, наполненные счастьем, любовью и благополучием. Прекрасная пара. Очень прочный союз идет. Да, жизнь-то меняется. Тут меняется к лучшему. Так, смотрите, мои хорошие, у кого-то отыграется восстановление отношений, а у кого-то любовь, как знаете, вопреки. Вопреки. Возможно, вы в отношениях, либо любимый человек в отношениях. То есть пара все-таки получится. Те, кто вам мешали, либо кто был против ваших взаимоотношений, видите, вынуждены отвернуться и уйти. Уйти с вашего совместного жизненного пути. Так, вот здесь, смотрите, нам показывают полную тарелку. Полная тарелка. То есть вы будете обеспечены продовольствием. Здесь явство, здесь запасы, здесь жизнь стабильная, сытая и довольная. Однозначно. Благополучие. Это именно домашнее благополучие. Ваши родственники, ваши близкие, вы. Ни у кого проблем вот именно, да, с обеспеченностью не будет. Здесь не показали какую-то сверх там мега прибыль, да, не показали какие-то там деликатесы, либо там столы ломятся, но тем не менее основным необходимым вы будете обеспечены, особенно для тех, у кого с этим проблемы в сегодняшнем дне. Человек здоров, сыт и доволен. Вы притягиваете это состояние в свою жизнь. С правой стороны идет, заслуженное. То есть так должно быть и так обязательно будет. С левой стороны. Но здесь вмешательство, защита. Какой-то суд, справедливый суд. Возмездие также может быть. Здесь как будто бы вы меняетесь местами. Вот были люди, которые к вам плохо относились, плохо с вами поступали, какой-то негатив в вашу сторону направляли, какие-то действия, слова, поступки, может быть, даже какую-то беду вам причинили. Идет заступничество. Заступничество сверху, либо людей, которые имеют возможность заступиться. Да? То есть у людей есть в руках власть, есть рычаги давления и влияния. Вот вы местами меняетесь с тем, кто обижал. Да. Такое справедливое состояние баланса, либо выравнивания. Да? Может быть, раньше силы были неравны, может быть, вы как волей судьбы оказались в такой ситуации, когда вот ничего поделать не могли. И защиту вам негде было искать. Видите как?
В жизни все бывает. Поменяйтесь вы местами с теми, кто вас обижал. Но вы обижать не будете. Нет. Обижать вы не будете. Наоборот. То есть восстановится справедливость. Я вижу, что вы очень довольны, что именно так произошло. Но те, кто будет опрокинут, да, скинут с этого пьедестала, вот им не поздоровится. Они не смогут с этим смириться. И это лишь только начало проблем этих людей. Смотрите, у меня даже свеча потухла. Окончание, действительно, окончание каких-то несправедливых моментов в вашей жизни идет. И вот прям, знаете, еще так отыграется, что вы в это совершенно не верите, ну, как бы и не ждете, и не верите, а именно так и произойдет. То есть те, кто были в положении слабого, станут сильными. Ну а те, кто обижал, те тоже будут обижены. Причем обижены гораздо больше, например, чем они делали. Расправитесь вы со своими врагами, недоброжелателями, да, теми, кто вам мешал. Ну, пришло время вам выйти из состояния жертвы, и вы из нее выходите. Вы в свою жизнь притягиваете действительно справедливость и мирскую, и вселенскую. Дальше, мои хорошие. Для кого-то дорога открывается. Вы притянете дорогу в свое будущее. Причем, как я понимаю, здесь нам показали именно ваш путь. Путь человека, который чего-то добивается, что-то получает, приобретает, обретает, опять же таки. Этот путь долго от вас был скрыт. Тут разные могли быть факторы. Вы долго пытались, возможно, выйти на этот путь. Просили советов, какие-то действия совершали. И вот ваше время пришло. Время получить то, что искали, либо то, что просили. Какие-то ваши молитвы, мечты, желания, просьбы, опять же таки, да? И вот дорожка открывается. Как вы пройдете этот путь, будет зависеть только лишь от вас. Но помех нет, возможности есть. Кстати, мне очень нравится, что показали, что у вас в руках рог изобилия. И этот рог изобилия вы как бы к небу поднимаете, и небо вам наполняет его. Вот у кого проблемы со здоровьем были, восстановление здоровья, вот на поправку вы пойдете. То есть это ваша чаша жизни, и она будет наполнена хорошей положительной энергетикой, которая даст вам силы, даст вам возможности. Возможности, кстати, вот идут очень серьезные, особенно для тех, кто сейчас учится, либо хотел бы построить карьеру, наладить свой бизнес. Знаете, вот как звездопад идет. Звездопад. Вы вот на своем этом пути, трудовом пути, назовем его так, будете попадать в очень интересные ситуации, которые будут именно для вас полезны. Ну, например, вы что-то запланировали, да, вы запланировали, с кем-то договорились, вы идете навстречу, а человек не приходит, либо приходит совершенно другой человек, либо вы перепутали маршрут, да, там, перепутали дорогу. То есть вы будете попадать и встречаться именно с теми людьми, с кем у вас ну, вот, хороший крепкий союз, либо положительные изменения происходят. Люди, которые вам не нужны, там, вредоносные, либо просто пустые люди, вот как обходите их, да, либо не происходит момента встречи с этими людьми. Здесь вас водят, кстати, духи вашего рода. Кто знает, чем владел, каким мастерством владел ваш род, либо вот к чему вас особо тянет, то есть, да, подсказывает вам, вас тянет, это вам подсказывает. Вот в этом будет самый громкий успех, самый серьезный, прям звездный, я бы даже сказала, успех. Добьетесь многого, если не будете лениться и если не будете в себе сомневаться. Поверьте, вот капелька пробивного характера вам бы очень пригодилась. Здесь не нужно стесняться, здесь не нужно ни от чего отказываться, наоборот, нужно блистать. Вот чем ярче вы будете блистать в своем таланте, тем будет лучше. Привлечете очень много взглядов, и именно тех,
кто вам нужен, да, для того, чтобы вас там продвигать, для того, чтобы с вами работать, да, как-то вас поддерживать. Так. Уют идет. Уют, комфортные условия для жизни. В жизни комфортные условия. Ну, возможно, вы какой-то ремонт будете делать, и вот все по-своему сделаете. Либо вы, возможно, куда-то переедете, съедете, переедете, вот поселитесь в каком-то очень уютном, комфортном месте для себя. Условия. Но вам будет очень приятно, и у вас проснутся какие-то новые желания. Ну, допустим, да, вы до этого момента постоянно с чем-то боролись с какими-то коммунальными обстоятельствами, боролись за свое выживание. Теперь у вас будут мысли немножко другого характера. Вы будете созидать, вы будете приумножать и улучшать. И так все хорошо, но вы все равно будете улучшать. У вас, кстати, к этому появятся возможности, я так понимаю, средства пойдут. Средства, возможности. Так, женщина одна с детьми, на ней все, да, там работа, дети, родственники, все на себе абсолютно тащит. Вот у вас мужчина сильный на пороге, очень сильный, мощный и хозяйственный. Вот он очень хозяйственный, заботливый такой человек. Такой, знаете, все в дом, все в семью. Он вас разгрузит. И я так понимаю, что вы вместе будете изначально как дружить. Может быть, он работать будет, да, какую-то работу для вас будет выполнять. Вы с этим человеком вот прям и подружитесь, и в будущем полюбите друг друга очень сильно. Он вам в первую очередь идет как друг, настоящий друг, поддержка, опора. Как доверенное лицо даже у вас будет. Может быть, у вас какой-то собственный маленький бизнес, и он придет как помощник в этот бизнес, либо просто как работник, и вы в нем разглядите вот эти его сильные качества, черты. Вы с ним сойдетесь. Вы знаете, девочки, он вам не только мужем станет, он еще станет самым лучшим отцом для ваших детей. Да. Вот дети его просто обожают, и он их очень любит. Кстати, если вы, как говорится, возраст позволяет, я так понимаю, что вы еще одного ребеночка заведете, хотя, в принципе, не намерены, но будет вот именно от него, прям захотите от него родить. Ребеночек будет. Такая отрада, понимаете, такое счастье идет дом. И смотрите, ваши дети, они вот прям принимают, они все принимают, они такие счастливые, вот за вас счастливые. За то, что вот наконец-таки у нас есть полноценная семья, что мама там не пашет за всех, что мама счастливая, улыбается, довольная. То есть все как бы счастливы, абсолютно счастливы. Но мужчина действительно классный. Вот этого мужчину вам высшие, просто как, знаете, как дар дают, говорят, на, ты заслужила, ты этого достойна. Пожалуйста, будь счастлива. Так. Что притянете? Рыба какая-то большая. Видите, вот человек притягивает большую рыбу. Большая рыба. Но большая рыба — это большие деньги, это большие подарки, большие поступления. Да, у кого-то получится раздобыть либо заработать большую сумму денег. Очень часто вот такие рыбы, они проходят как наследство. Наследство, компенсации, какие-то серьезные выплаты, да, которые человек получает. То есть это когда единовременно и много. Сразу много вам дают. Причем, смотрите, на короткую руку вы притягиваете. То есть как-то легко, без особых усилий, либо в короткие сроки вы это получаете. Какое-то зелье. Что это за зелье? Зелье. Возможно, это какое-то лекарство, возможно, какой-то эликсир. Еще как вариант правильный образ жизни, правильное питание. Вот у кого есть проблемы по здоровью, какие-то недомогания, либо, например, вы от чего-то страдаете, там и головные боли могут быть, и лишний вес, даже эмоциональные какие-то проблемы могут быть. Смотрите, вы либо средство найдете, которое вам действительно поможет, да, избавиться от ваших неприятностей,
либо какой-то образ жизни, да, вот перенастроитесь на новый образ жизни, и у вас вот эти проблемы ваши сопутствующие, они все уйдут. Смотрите, вы не только берете эту чашу в руки, но вы еще как бы ее предлагаете другим людям. Возможно, вы и других людей будете обучать на своем примере. То есть вы будете говорить: посмотрите, да, я там страдала от каких-то заболеваний, либо у меня там жуткие были боли, бессонница, да, какие-то еще проблемы, там, лишний вес. И я смогла, я вот сама прошла, я вам предлагаю. Вы очень многим людям, кстати, поможете. Огромный плюс в свою карму заработаете. Прекрасно. Так, животное. Я не вижу у вас особого желания приобретать животных. Может быть, какой-то был плохой опыт. Да, ну, это всегда такая, знаете, и с одной стороны радость, а с другой стороны болька. Животные, к сожалению, не так долго живут, к ним очень сильно привыкаешь, а потом страдаешь. Смотрите, вот к вам идет животное. Вот из рук в руки вы берете. Здесь может отыграться что угодно, вплоть до того, что там ребенок на улице нашел, принес, либо вы, например, нашли, либо вы спасли, да, вы увидели, там волонтеры спасли животное и предлагают взять на передержку, вы возьмете. Это животное очень хорошее. Любить вас будет. Ой, преданность тут просто невероятная. И вы очень тоже полюбите это животное. Вот скрасит ваши дни. Приятно. Приятно. Это животное не просто так у вас в доме заведется, появится. Это животное как будет оберегать ваш дом от негатива, от каких-то влияний будет оберегать. Вы, вот смотрите, я вам на будущее говорю, потому что мне здесь это показали. Когда животное подрастет, но даже еще и маленькое может себя проявлять. Вот когда неприятные люди будут приходить в ваш дом, соответственно, будет реагировать ваше животное агрессивно, либо, знаете, как пытаться укусить, да, поцарапать, да, вот этих негативных людей будет выгонять из вашего дома. И даже вот если что-то будет в ваш дом попадать, какая-то вещь, да, нехорошая, негативная, то животное будет показывать, там, вытаскивать, там, разрывать, да, уничтожать эту вещь будет. То есть вам будет казаться, что это не животное, а какое-то уникальное существо, и вы будете правы, вот поверьте. Глазки какие-то особо умные такие, вот прям как у человека, вот там разум читается. Вот. Но вы не сможете отказаться, это к вам идет. И это идет как награда, не как обуза, не как какая-то обязанность. Это идет именно как награда. Что за животное, не скажу. Может и хомяк отыграться, а может и собачка, например, да, либо какая-нибудь там экзотическая даже животиночка может отыграться. Но это не просто так, абсолютно не просто так. Вы это поймете. Буквально вот через несколько дней, как только животное поселится, вы это поймете. Вот череда событий, как это все произошло. Так, человек, которому очень плохо, какому-то человеку невероятно плохо. Этот человек в вашей жизни был, присутствовал, какую-то роль даже играл в вашей жизни. Не всегда положительно отыграется, у кого-то и негативную роль человек играл. Вам этот человек либо уже снится, либо начнет сниться, ну, со дня на день. Вы сразу поймете, о ком я говорила. Как только это произойдет, пожалуйста, вот пересильте себя. Либо наоборот, да, может быть, хороший человек был в вашей жизни, хорошо с вами поступал, либо относился. Просто немедленно идите в храм, поставьте за здравие этого человека свечу, если есть возможность, закажите службу за здравие. Поверьте, вы этому человеку очень поможете. Если этот человек негатив делал в вашей жизни, поступите точно так же. Но при этом еще про себя вот подумайте и отпустите этого человека, обиду на этого человека отпустите. У вас есть замечательный шанс помочь другому человеку и плюс свою карму очистить вот таким добрым поступком. Вот как карму почистите, к вам люди в принципе начнут по-другому относиться. Но вот у кого-то прям карма очень грязная. То есть это грехи с прошлых воплощений. Вы человек неплохой, вы и умничка, и добрая, да, хорошая. Но вот люди почему-то к вам относятся не очень хорошо, не по справедливости, либо даже агрессивно, либо
знаете, в хитрую, по-наглому, там, использовать вас хотят, и вы не понимаете, почему это происходит. Ответ простой. Это прошлые воплощения притянули за собой. Где-то вы, ну, скажем так, да, оступились, неправильно поступили. Вот в этой жизни, видите, вы очень добрый, светлый человечек, а карму несете. Если вы, да, простите, либо наоборот поможете, поверьте, карма ваша в этом плане почистится, и отношение окружающих к вам станет намного лучше, намного добрее, теплее, и плохих людей в вашей жизни будет, ну, на порядок, в разы меньше. Такой шанс идет почиститься. Так, что еще вы притянете в свою жизнь? Помощь притянете. Помощь. Знаете, помощь как будто бы каких-то органов, либо каких-то организаций. Ну вот как группа людей, которые отвечают за какое-то дело, либо там оказание помощи, либо сопровождение, там, поддержка, да. Вы притянете этих людей в свою жизнь. Они вас выбирают, либо вы им подходите. Здесь у кого-то отыграется, что вы будете работать в такой организации, то есть помогать другим людям. А у кого-то отыграется, что будут помогать вам. То есть к вам будут приходить, например, волонтеры и вам помогать, либо вам выдадут какие-то субсидии, льготы, ну, опять же, такую какую-то помощь, может быть, материальную, либо, не знаю, там, гуманитарную, да, вот что-то в этом плане. Вот кому особенно это нужно, ну, это прекрасное подспорье, и это действительно облегчит вашу жизнь. Кто, например, не очень в этом нуждается, но вы все равно не отказываетесь, это вам пригодится, да, вы можете вплоть до того, что там, раздавать тем людям, кого вы знаете, кто более нуждается, чем вы. Вот. Если вы будете работать в такой организации, там вы действительно повстречаетесь с очень замечательными людьми и будете как единое целое, как семья. Да, вот считайте, что вторую семью обретете. Очень дружный коллектив идет. И вот все за одного, да, один за всех. Хорошие взаимоотношения идут. На той работе, вот если вы волонтерить станете, либо работать, может быть, в госорганах будете работать, да, в каких-нибудь комитетах, либо ассоциациях, которые там помогают, раздают помощь, с какими-то важными людьми познакомитесь, очень важными. Это могут быть и известные люди, популярные, и просто какие-то высокие чиновники. То есть у вас появится возможность общаться, ну, с селебрити, да, с важными людьми, и доносить до этих людей мысли народа, обычных людей, таких же, как и вы. Вот. Другие там стесняются, боятся, не хотят, а вы будете это делать. Вот. Это прекрасно. Просто прекрасно. Так, ну, кто-то к себе притянет какую-то известность, популярность. Здесь тюльпан, который расцветает. Это известность, популярность, успех в каком-то деле, о котором люди говорят. Возможно, вы умеете петь, шить, вязать. Какие-то таланты у вас есть. Это станет достоянием общественности. Люди вас услышат, увидят. И людям понравится то, что вы делаете. Очень понравится. Вот о вас будут говорить. Кто-то у меня здесь и международную популярность получит. Так знаете, вот что в разных странах о вас знают, говорят. Может быть, вы страничку заведете в социальных сетях, да? Начнете выкладывать маленькие видео о том, кто вы, что вы, чем занимаетесь. Вот есть люди, которые вами восхищаются, поддерживают и любят вас очень сильно. Люди, которых вы не знаете. Это ваш талант. Талант этих людей собрал, притянул, и они вас поддерживают. Так, восстановление семьи вы притянете. Семья. Но я так понимаю, что это ваши либо родители, либо ваши дети. Может быть, вы давно хотели жить рядом с родителями, либо чтобы родители жили у вас, либо чтобы дети всегда рядом были. Появится возможность объединиться, не одним домом жить, а скорее как рядом жить с друг другом. Может быть, вы в одной стране живете, а ваши близкие в другой стране живут, но за кого вы очень переживаете. Смотрите, вот я вижу, что ваши близкие, вот кого вы любите и кто не рядом с вами, они у вас под крылышком. То есть где-то рядом, под присмотром, вы о них заботитесь и чувствуете себя просто прекрасно. То есть восстанавливается.
Так, еще важный момент. Момент связан с карьерой, скорее всего. Карьера, движение вперед. Возможно, вы искали работу. Возможно, вы долго сидели на одном месте. Смотрите, очень положительные энергии вы к себе притягиваете. Внимание каких-то, ну, не знаю, начальников, руководителей, людей, которые действительно разбираются в том деле, чем занимаются. Вот я вижу, что именно в вас кто-то разглядит ваш потенциал, ваши сильные способности, да, ваши сильные черты. И человек как сопровождает вас на вашем этом пути, карьерном пути, как под руку ведет, помогает, рассказывает, объясняет. Возможно, вас уговорят сменить работу. Возможно, вас уговорят занять какую-то руководящую должность. Но вот вы найдете свое место. Может быть, вы будете претендовать на одну должность, и человек с вами пообщается, поймет, что вы хороший специалист, что у вас обширная зона знаний, и будет вам предлагать что-то получше, повыше, а вы будете сомневаться, и человек скажет: да, ну не переживай, давай попробуем. И вы попробуете, у вас все получится. Здесь даже, знаете, как не деньги показали, не заработки, а именно ваш рост карьерный показали, движение вперед туда, где к звездам ближе. И поддержку, действительно поддержку. Так, ну еще один очень важный момент для тех, кто желал для себя что-то купить, приобрести. Вы станете ближе к этой покупке. Но это что-то дорогое, это то, что дорого стоит, на что вы долго копили, и что не является постоянной тратой. Да, вот вы притянете к себе исполнение этой мечты. Значит, для женщин хочу сказать, если вы мечтали о машине, о приобретении машины, но кто-то и подарком получит. Подарком, да, подарок такой может быть для вас, вот машину подарят. Если вы мечтали о приобретении собственного дома, здесь какие-то идут обстоятельства очень интересные, как случайность, но это не случайность. Вот как найдете вы дом своей мечты, да, квартиру своей мечты, либо место, где вы хотите, либо захотите, либо построите свой дом. Как-то вот, знаете, череда событий идет, череда событий, одно за другое цепляется. Но это исполнение вашей мечты. Кстати, девчоночки, кому-то вот мужчина, ну, может быть, это ваш любовник, подарит машину, либо квартиру подарит. Знаете, что вы не отказывайтесь, Он не покупает вас этим подарком, он действительно этим подарком выражает свои чувства. Поверьте, не будет с вас там требовать в случае, если вы там его вдруг разлюбите, либо там, ну, всякое в жизни бывает, да. Наоборот, вот это то, что он решил вам оставить в память о себе, да, либо как доказательство своей любви. Вот. Поэтому принимайте, смело оформляйте на себя все документы. Никаких там прям тяжелых последствий я у вас не вижу. Так, мои хорошие, на этом все. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.